Здравствуйте! Компания Demo Systems представляет вам GSM сигнализацию Sparta A400. Наша система позволяет легко и быстро организовывать охрану вашего объекта любой сложности. Сигнализация проста в настройке и лояльна к пользователю. Существует возможность подключения двух проводных и 99 беспроводных зон. Отправка тревожных сообщений на три запрограммированных номера и до звона 6 номеров. Звуковое подтверждение о постановке снятия осуществляется с помощью проводной сирены. В комплект входят панель сигнализации, проводная сирена на 110 дБ внутреннего исполнения с липкой лентой на тыльной стороне для быстрого монтажа, два радиобрелка для управления с кнопками постановка, снятие, частичная постановка и тревожная кнопка. Беспроводной датчик открытия двери с 12 вольтовой батарейкой 23А и крепежным набором. Блок питания 12 в 12 вольт и силой тока в 1 ампер. а также беспроводной датчик движения с крепежным набором, кронштейном и батарейкой типа крона. Инструкция пользователя и наклейка объект под охраной. Просмотрим приложение для управления сигнализацией. Скачайте бесплатное приложение ZG10A с App Store либо с Google Play. Для дополнительной безопасности вы можете установить графический пароль для ограничения доступа к управлению вашей панелью сигнализации, нажав на кнопку OK. Для добавления панели жмем на кнопку Add Host. Пишем название вашего объекта и вводим номер телефона в соответствующую строку. Для сохранения жмем на кнопку Add. В первом окне мы видим перечень основных функций управления сигнализацией. Постановка под охрану, частичная постановка, снятие с охраны, запрос состояния и интерком. Во втором окне расположен журнал событий. В третьем окне находится меню настроек сигнализации. Есть возможность добавления номеров телефонов, на которые в случае сработки сигнализация будет звонить, либо отправлять смс. Также можно переименовать и изменять атрибуты охранных зон, управлять задержками постановки или снятия, настраивать длительность работы сирены и много других функций.

Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал и следите за новинками.